При приближении к должному гражданину последний э, достал э, оружие, пистолет и начал котичную э, стрельбу в направлении сотрудников полиции. В результате чего э, был э, травмирован э, прохожий, которому попало в ведро. Выстреляли травматическими патронами. Вот, э, сотрудники полиции начали преследование правонарушителя, который в районе 36-го дома по улице Виталия Матусевича э, сел в автомобиль такси, вот, и начал предпринимать попытку скрыться. В ходе преследования были ориентированы наряды управления патрульной полиции города Кривого Рога, совместно усилия с которыми в районе уже интерната, это по 23 лютого, был автомобиль такси обнаружен, водитель которого указал направлением, в котором скрылся правонарушитель. Дальнейшими мероприятиями сотрудниками патрульной полиции подозреваемый был замечен на улице, в районе улицы Карбышева, а точнее дома 14. При виде сотрудников патрульной полиции их автомобилей злоумышленник предпринял попытку скрыться в подъезде на квартирного дома, однако был задержан. В районе дома был обнаружен изъят пистолет, который был при жулике. Вот. Осмотром им оказался пистолет турецкого производства «Азараки», переделанный под стрельбу травматическими патронами 9 миллиметровыми. Злоумышленником оказался житель Терновского района, 93 -го года рождения. В отношении него принято решение о возбуждении, открытии криминального производства по статье 296, часть 4 на настоящий момент задержан в порядке статьи 208 Уголовно-процессуального кодекса Украины. Данная статья предусматривает наказание от 3 до 7 лет лишения свободы.